Печь Алиса Остов. Хотелось показать, как работает у нее замедление горения. Это очень интересно. Смотрите, мы закрываем поддувалы, и вот такую красоту мы видим. Тут работает вторичный дожик. Вообще печка, она подового горения со вторичным дожигом, и подача воздуха идет и снизу, и перед стеклом, да, и на стекло, и через вот эти отверстия на задней стенке топки. Вот. И за счет всего вот этого, всей этой технологии, да, мы получаем вот такое красивое горение. Печка, кстати, недорогая, в районе 100 тысяч стоит. Вот. И за эти деньги, с такой обзорностью, ну, очень достойный вариант. Плюс идет акция, там внутрь есть шашлычный набор, а в ней можно жарить и шашлыки. Вот, но уже дров не очень хватает, а они нормально. Вот она опять разгорается. Интересный вариант за свои деньги. Сейчас это такой топ продаж, в принципе. Очень жарко. У нее еще как бы чугунная дверка, чугунная вот эта морда вся. Внутри футировка вермиплитом сделана. Что очень надежно, это, ну, по такой технологии делались шведские печки Контура. Очень надежно. Вермикулит собирает тепло, да, на прогорание. То есть за счет вермикулита температура горения в топке на очень высоких температурах происходит. Видите, он не закапчивается, да, то есть вот эти вермикулитовые пластины внутри, они все выгорают. И стекло чистое. У нас тут 2 отвода у трубы, но все равно тяга хорошая, и печка работает безупречно.